Мистер Астафьев. Стрижонок Скрип. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме Стрижихе. Она прижала его крылышком к себе, он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и Стрижонку казалось, что это мама Стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама Стрижиха тоже выклевала из яйца, а самой мамы не было. Позвал ее Стрижонок. Скрип. Повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали. И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. Скрип послышалось издалека. Так это же мама прилетела, догадались стрижата, и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. Скрип, сказал он. Еще, мол, хочу. Радостно ответила мама Стрижиха. Сейчас, сейчас. И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень понравилось, как мама Стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал. И даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место. Да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама Стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама Стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал свою жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, и у них были папы и мамы. А вот у стрижонка Скрипа не было папы. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме Стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей, но она была хорошая мать. С рассвета и до самого вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков и дождевые капли, приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что Стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братика или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы Стрижихи, но ему так хотелось есть, А еще ему хотелось выглянуть из норки.
и посмотреть, что же оно там такое дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая с лапами, тем больше и ярче делался свет. Боязно! Но Скрип был храбрый стрижонок и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его и волокла вглубь норки. И раз его клювом по голове. Сказала сердито. Скрип. И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха, очень сильно била Скрипа. Должно быть, там, за норкой, опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Выросли стрижата. Пришла пора покидать им родную норку. Как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак Белое Брюшко. Вместо того, чтобы дать ему ложку или капельку, он схватил Скрипа и за шиворот поволок его из норки. Скрип упирался, пищал. Белое Брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Ну что было делать Скрипу, не падать же? Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, и старые, и молодые, все, и погнали его из норки всей стаей навстречу ветру, ослепительному солнцу. Скрип, испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собой воду. Скрип. А если я упаду, с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут Скрип с удивлением увидел, что он уже сам один летает над рекой. И тут это сделалось так радостно, что он взмыл высоко и крикнул оттуда солнцу и всему миру. И закружился над рекой, над берегом, над лесом. Даже в облако один раз залетел, но там ему не понравилось, темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водой, чуть не касаясь ее брюшком. Хорошо жить, хорошо, когда сам умеешь летать. Скрип. А потом Скрип и сам стал помогать стрижатам. Вытаскивал их из норок и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижатами и кричал: Скрип! Держи его, догоняй! И ему было весело смотреть, как метались и заполошно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет.